Привет, друзья! Сейчас послеобеденные новости Германии и Европы. Министр внутренних дел Германии Александр Домбрин заявил, что страны ЕС готовы от решения, которые могут изменить миграционную систему Европы и Германии. Речь идет о проверке заявлений прямо на границах ЕС, ограничении вторичной миграции и новой солидарности между государствами. В обсуждении включились и председатель Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен, подчеркивая необходимость более ясных и понятных правил. И еще, Германия снова обсуждает свою готовность к сложным ситуациям. Новый анализ показывает нехватку техники, персонала и инфраструктуры в армии, а система гражданской защиты нуждается в обновлении. Канцлер Фридрих Мерц требует ускорить модернизацию, но специалисты сомневаются, что этих мер будет достаточно. А в Берлине вводят новые ограничения на фейерверки в новогоднюю ночь. В нескольких районах запуск разрешен только ночью, чтобы снизить вероятность пожаров и травм. Тем временем в Германии в земле Шлезвиг-Гольштейн предложили дать постоянное право проживания тем беженцам, кто давно и официально работает в Германии. Власти считают, что это поможет сохранить работников и обеспечить людям стабильность. Есть и экономические новости, которые вызывают обеспокоенность. Число банкротств в Германии при канцлере Фридрихе Мерце достигает высоких значений и особенно испытывает давление средний бизнес. И еще одна тема – это рождественские покупки. Немецкие торговцы признают, что спрос пока слабый, а покупатели чаще выбирают экономию и онлайн-покупки. Обо всех этих последних событиях коротко расскажу буквально за несколько минут. Итак, министр внутренних дел Германии Александр Домбрин заявил, что Европейский Союз подошел к значительному изменению в миграционной политике. По его словам, министры стран ЕС готовят 3 ключевых решения, которые могут полностью изменить систему. Первое – это усиление охраны внешних границ, чтобы проверки и рассмотрение заявлений об убежище проходили прямо на въезде в Европейский Союз. Второе – это ограничение так называемой вторичной миграции. То есть, когда человек, впервые въехавший в одну из стран Евросоюза, сможет оставаться только там, а не переезжать в другие государства. И третье – это создание механизма обязательной солидарности. Страны, которые принимают основной поток мигрантов, должны получать поддержку от остальных. В обсуждение активно включилась и председатель Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен. Она настаивает, что миграционная система ЕС должна стать одновременно более строгой и более понятной, а управление границами технологичными и прозрачными. Фон дер Ляйен подчеркивает, что новый пакет решений должен способствовать упорядочению и снижению нагрузки на те страны, которые первыми сталкиваются с наплывом мигрантов. Домбрин уверен, что сейчас у Европы появился редкий шанс на общий курс, и Германия, по его словам, поддерживает именно такую линию. Следующая новость – одна из самых важных для Германии. Германия снова обсуждает, готова ли страна к сложным вызовам. Свежий анализ оборонного состояния показывает, что несмотря на заявление правительства Мерца, Бундесвер продолжает сталкиваться с нехваткой техники, персонала и современной инфраструктуры. Министр обороны Борис Писториус признает, что перевооружение идет медленнее, чем ожидалось, и часть подразделений армии работает с высокой нагрузкой. Отдельный вопрос – это гражданская защита. Многие укрытия и системы оповещений в Германии устарели и требуют срочного обновления. Эксперты отмечают, что при возникновении масштабных вызовов в Европе может потребоваться поддержка Германии. Однако сейчас уровень готовности страны еще недостаточен. Канцлер Фридрих Мерц требует ускорить модернизацию и называет безопасность ключевой задачей для всей Европы. При этом новый закон о воинском учете должен дать армии больше возможностей для комплектования, однако специалисты сомневаются, что это достаточно без масштабной реформы. Следующая новость связана с безопасностью во время праздников в Германии. В Берлине власти установили, внимание, новые правила для празднования Нового года. В нескольких районах запуск фейерверков и пиротехники разрешен только с 18:00 31 декабря до 7:00 1 января. Цель таких ограничений – это снизить риски пожаров и травм, а также уменьшить шум в дневное время, когда на улицах много людей. Ранее жители могли запускать фейерверки в любое время, но теперь нарушение правил грозит большими штрафами. Власти просят горожан праздновать ответственно и соблюдать новые ограничения, чтобы новогодняя ночь прошла спокойно и безопасно для всех.
Таким образом, Германия через столичные правила Берлина стремится сделать празднование Нового года безопасным и контролируемым, особенно в густонаселенных районах города. Но на этом важные новости дня не заканчиваются. В немецкой земле Шлезвиг-Гольштейн призвали кардинально пересмотреть правила пребывания в Германии для тех, кто легально работает или учился. По мнению властей, люди, которые уже минимум год официально трудятся, не имеют проблем с законом и интегрированы в общество, должны получить право остаться навсегда. Сейчас в некоторых случаях работавшие по закону беженцы и иммигранты могут быть вынуждены покинуть страну, несмотря на то, что они платят налоги, строят жизнь и помогают экономике Германии. Эти ситуации, как подчеркивают в правительстве земли, негативно отражаются и на людях, и на бизнесе, ведь предприятия нуждаются в надежных сотрудниках, а семьи мигрантов в уверенности и стабильности. Инициатива поддержана работодателями, профсоюзами и политиками. Они настаивают, что если Германия хочет сохранить рабочие кадры и сохранить социальную устойчивость, необходимо дать заслужившим это людям право остаться. Главная мысль – работающие люди, которые живут и трудятся в Германии, должны иметь шанс на стабильное будущее, то есть не временный статус, а нормальное право на проживание. И это только начало. В Германии усиливаются экономические трудности. Внимание! Так, в 2025 году число банкротств компаний достигло самой высокой за последние 11 лет отметки. Согласно подсчетам компании Credit Reform, за год количество банкротств составляет около 23 900. Это на 8,3% больше, чем год назад. Наибольшее давление испытывает средний бизнес. Многие предприятия, особенно небольшие и средние, оказались в тяжелой финансовой ситуации из-за долгов, высоких цен на энергию, проблем с доступом к кредитам и растущей бюрократии. Последствия значительные. Только в 2025 году почти 285 тысяч человек лишились работы из-за закрытия фирм, а потери кредиторов, банков и поставщиков специалисты оценивают в значительные суммы. Среди особо пострадавших отраслей это розничная торговля, производство и сфера услуг. Маленькие фирмы с менее чем 10 сотрудниками составляют более 80% всех банкротств. Эксперты предупреждают, что без серьезных структурных изменений правительства Фридриха Мерца, снижения налоговой нагрузки, поддержки предприятий, дешевых кредитов и стабилизации цен на энергию, трудности среднего бизнеса в Германии могут сохраняться. А дальше еще есть важная новость. В Германии начинается сезон рождественских покупок, но магазины признают, что покупатели пока активностью не радуют. По данным Ассоциации немецкой розницы, более 2/3 торговцев отмечают, что первые недели перед праздниками показали низкий спрос. Особенно тихо в магазинах в центре города люди проходят, смотрят, но редко покупают. Даже к популярным товарам, таким как игрушки или электроники, интерес есть, но этого недостаточно, чтобы говорить о серьезном росте продаж. Глава Ассоциации немецкой розницы Штефан Гент объясняет, что многие покупатели планируют подарки, но предпочитают экономить из-за экономической нестабильности и неопределенности. Кроме того, обычно магазины ощущают сильную конкуренцию со стороны интернет-площадок, поэтому часть людей делает покупки онлайн, не заходя в торговые центры. В итоге Ассоциация немецкой розницы прогнозирует, что общий оборот продаж в рождественский период может вырасти, но незначительно. Текущая ситуация показывает, что традиции праздничного шопинга в Германии в этом году могут измениться. На этом пока все. Вы слушали последние новости Германии. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.